песню Виктора Цоя. Вот. И песня называется «Стук», но Андрей будет не петь ее, а стучать вот медиатором по струнам, поэтому будет немножко по-другому. Я думаю, что все равно вы узнаете эту песню и будете подпевать, потому что довольно-таки известная. Итак, Андрей Скороходов, песня «Стук». Под аплодисменты. Браво! Было чудесненько. И на сцену мы приглашаем сейчас.